Всем привет! Меня зовут Мила. В этом видео я покажу, как я сшила маску для сна из детского халата. И сшит он из самой прекрасной ткани, которую можно использовать для пошива детских вещей. Как она называется, я не знаю. Но кто узнал ее, пожалуйста, напишите в комментариях, мне будет очень интересно узнать. С одной стороны, у ткани короче ворс, чем с другой. И вот с другой стороны, он более пушистый, он более мягкий. Как вы заметили, капюшона и двух рукавов уже на халате нет. Они использовались для других целей, но материала для творчества еще более чем достаточно. Если вы захотите сшить себе или кому-то маску для сна, то выкройку можно сделать самому, либо просто взять ее в интернете, увеличить, уменьшить по своему размеру и желанию свою выкройку я делала сама, просто примерила как надо свое лицо, измерила там от виска до виска, и эту маску я шила не для себя, а на подарок. Маску я делаю в два слоя, и один слой я проклеила именно на черный флизелин, потому что я на свет ее смотрела, она просвечивается. Ну эта ткань хоть и пушистая очень, но она же рыхлая. И свет через нее очень хорошо проходит. А смысл маски для сна, через которую проходит свет, никакого. Поэтому я ее затемнила черным флизелином. И плюс флизелин придал жесткости, и маска не будет так прилегать сильно к глазам и давить на веки. Но я считаю, что хоть ткань мягкая, нежная и пушистая, но давление на веки лучше избежать манжет, в котором будет широкая резинка. Я тоже не делаю тугим. Пусть лучше эта маска сползет немножко во сне. Но, по крайней мере, она давить на виски, на голову и тем более на глаза не будет. Я знаю, что люди не могут спать при свете. Но ну, лично мне достаточно плотных штор на окнах. У нас в спальне очень плотные шторы, они не пропускают свет. Ну, например, если идет блымание экрана от монитора компьютера, там, телевизора, даже телефона, ну, кто-то еще не уснул, а я уже хочу спать. Мне это мешает. Я закрываю глаза, отворачиваюсь, и я все равно вижу эти блики через веки. И прошу выключить. Расскажите, как у вас с этим обстоят дела? Ну, я думаю, что отклонения у меня в психике никакой нет. Это просто у меня какие-то прозрачные веки, наверное. Не знаю. Дорогие зрители, милые мастера, хочу напомнить вам, что на канале работает кнопка спонсировать. Нажав на нее, вы узнаете условия спонсорства и какие плюшки вас ждут за 100 гривен в месяц. Всего лишь 100 гривен у меня на спонсорстве только одна ступень. Нет ни первой, ни второй, ни третьей, только одна. И эта ступень дает возможность вам за 100 гривен в месяц получить все выкройки, которыми я пользуюсь, делаю сама бесплатно. Для всех остальных пользователей выкройки в закрытом доступе. От этих 100 гривен именно мне на фурнитурку или на кофеек пойдет небольшая сумма, потому что часть забирает YouTube, а часть я отдаю на благотворительность. Я от всей души вас благодарю, что вы нашли время, заглянули на канал, побыли со мной, поболтали, поставили лайк, ответили на мои вопросы, написали какие-то душевные комментарии. Я желаю вам мирной, спокойной ночи каждый день. Всех люблю, всех целую, всем пока!